Здравствуйте! В эфире «Подеи» на телеканале «Лот» студии Юлия Бетимирова. Сегодня в выпуске. Прокурор Луганщины. Все, кто причастен к созданию незаконной ЛНР, понесут наказание. Меру пресечения начальнику сгоревшего в сватого склада боеприпасов не избрали. Сейчас подробнее. Главари незаконной ЛНР будут осуждены заочно и при возможности ареста получат реальные сроки лишения свободы. Уголовные дела за захват власти заведены и частично расследованы. Об этом сегодня заявил прокурор Луганской области Юрий Квятковский. Тему продолжат наши корреспонденты. Почти 400 человек, причастные к созданию Луганской псевдореспублики, уже в разработке СБУ и прокуратуры. Это главари и депутаты ЛНР, народная милиция и силовых структур, руководители крупных предприятий, почты, Луганской воды, Луганской газа и железной дороги. Оголошено дозу 396 особам. Всех их оголошено в розшук. Следующими судьями наданы дозволы на их затримання. По словам прокурора, в отношении восьми человек уже принято решение о заочном суде. Сейчас ведется работа по конфискации их имущества, которое частично находится на оккупированной территории, а частично на подконтрольной Украине. Наложен арест на машины, дома, квартиры и земельные участки, принадлежащие главарям различных подразделений ЛНР. В качестве примера был назван самозваный министр топлива и энергетики Дмитрий Лямин, у которого заблокирован банковский счет с суммой 64 тысячи долларов США. Наталья Войнова, Роман Сарев. Меру пресечения не избрали. Рубежанский городской суд объявил перерыв, чтобы собрать и ознакомиться со всеми документами. Подробности знают наши корреспонденты. Нам малость затушить. Такое выражение, что как будто бы туда кто-то в своих очах возгорания бензин. Так начальник сгоревшего в Сватово склада боеприпасов рассказывает о причинах трагедии в зале Рубежанского городского суда. У прокурора своя версия. Александр Литвиненко не обеспечил технику безопасности. На первом заседании суд должен был решить, оставить военного на свободе или отправить в СИЗО. Своей вины Александр Литвиненко не признает. Я был туда направлен чисто для выдачи, приему боеприпасов и введения их облика. Нашли меньше звено, По військовому дзвоню, по посаді, і зараз всю вину, тому що склади загорілися, хочуть положити на мене. Адвокати подозріваємо заявляють, адкомандірований в Сватова Літвінінка офіційно назначен не був. відповідно, ні в чому не виновен. Однак прокуратура знову ж таки це ігнорує, керуючись лише тими документами, які, документами начебто посилаючись на те, що є наказ про відрядження, який не є по суті своїм наказом про призначення на посаду. Защита попросила у прокурора предоставить законодательные акты, на которые ссылается сторона обвинения. Адвокат утверждает, что они имеют ограниченный доступ. Представители прокуратуры это опровергают. Это не загальные доступные джерела информации, это не какие-то Даже в библиотеках, где есть, все законодательные акты. Судья объявила перерыв заседаний, чтобы дать возможность прокурорам собрать документы для обвинения, а адвокату и суду ознакомиться с ними. На первом заседании меру пресечения для Александра Литвиненко так и не избрали. Наталья Израцова, Алексей Хамутов, Павел Куч Падии. Децентрализация шагает по стране, однако на Луганщине считают в областном офисе реформ, они просто не знают. Северодонецкие специалисты встретились с представителями громад региона, посовещались и решили разъяснительную работу о том, что такое самодостаточная громада с людьми надо вести интенсивнее, потому что суть децентрализации не в количестве власти, а в ее качестве и возможности самим жителям распоряжаться всеми ресурсами громады, в том числе и землей. Объединенные громады должны получить право распоряжения земельными участками не только в пределах населенных пунктов, а и за пределами населенных пунктов в пределах территории Объединенной Территориальной Громады. Украинское правительство продолжит кредитование семей, которые хотят установить энергосберегающие стеклопакеты и отопительные котлы и уменьшить расход газа на обогрев жилья. Пакет кредитов на следующий год составит 790 миллионов гривен. Вице-премьер-министр Украины Геннадий Зубко заявил, цитата, «Вопросы энергосбережения для Украины – это вопрос национальной безопасности. В сложных политических и экономических условиях мы вынуждены ускоренными темпами проводить энергоэффективные мероприятия в государстве. Мы создаем прозрачные и понятные условия для прихода и работы инвесторов». Конец цитаты. Консультантами национальной программы 2016-го станут специалисты из Германии и Швеции. Это еще не вся информация, подготовленная нашими корреспондентами. Далее в выпуске вы узнаете о таком. В Донецкой псевдореспублике детей учат равняться на новых героев в Моторолу и Гиве. В Донецкой псевдореспублике детей учат равняться на новых героев – Моторолу и Гиви. Плотницкий обещает аннексированному Крыму помочь по-братски, в то время, когда заложники на захваченных территориях живут без еды, лекарств, отопления и обещанного бензина по 40 рублей за литр. Подробно об этом в нашем традиционном обзоре. Какие герои, такая и республика. В непризнанной ДНР продолжают создавать идолов, но за неимением адекватных и психологически здоровых героями решили прозвать убийц. Охранника ростовского супермаркета Михаила Толстых по кличке Гиви и мойщика СТО Арсения Павлова, больше известного по кличке Моторола. Для того, чтобы люди запомнили и восхищались этими боевиками, даже выпустили брошюрку, об этом пишет Апостров. Больше всего не повезло школьникам оккупированного Донецка. Теперь они вынуждены изучать эту литературу на уроках. Видео одного из таких занятий появилась в интернете. На записи учитель читает, заучить не успела, о кровавых недоподвигах боевиков, а полупустой класс внимает эти сказки. Прочитала с выражением преподаватель сепаратисты о том, что за убийство мирного населения и украинских солдат эти наемники награждены золотой звездой ДНР. С такой подачей людей скоро заставят молиться на портреты извергов автомойщиков. Отряд под командованием Павлова, позывной Моторола, всегда принимает участие в боях за самые стратегически важные объекты. Висящий выполняет особо важное задание командования вооруженных сил Донецкой Народной Республики. Главарь террористов Плотницкий пообещал аннексированному Крыму братскую помощь. Такое заявление оккупант опубликовал в сепаратистских СМИ, передает Депо Донбасс. После того, как Крым остался без света, а оккупационная российская власть проблему решить не смогла, Плотницкий сказал Крыму, что ЛНР своих не бросает. Чем именно собирается делиться оккупированная территория, которая живет за российские деньги, Плотницкий не уточнил. Все, чем может поделиться лично глава самозванец, это умением угробить инфраструктуру региона, предприятия, шахты, экономику, а еще может научить продавать гуманитарную помощь в в собственных магазинах обворовывать людей, морить их голодом и холодом. Обещания на завтрак, обед и ужин. Вчера, 1 декабря, на оккупированных территориях так и не появился бензин по 40 рублей. Правда, и никакой другой бензин не появился тоже. Жители Луганской псевдореспублики возмущаются, что самозваная власть так и не сдержала своих обещаний по наличию топлива и цене на него. Об этом сообщает Луганский радар. Люди из Алчевска пишут в соцсетях, что стояли в очереди за нефтепродуктами больше часа, но бензин закончился, а сама очередь не уменьшилась даже наполовину. Следующую поставку бензина обещают через несколько дней. К тому же заправлять машины приходится далеко не по 40 рублей за литр, как целый месяц обещала сепаратистская власть. Хотя ранее Иван Толок, самозванец директор государственного унитарного предприятия «Луганск нефтепродукт», приказывал снизить цены на бензин вне до республики до конца ноября. Горячий чай и печенье на пешеходном пропускном пункте в станице Луганской. Спасатели Луганщины установили две обогреваемые палатки. Тут постоянно дежурит врач, открыты два туалета. Каждый день через пропускной пункт проходит до 300 граждан в обе стороны. Процедура длительная, погода ухудшается, поэтому руководство области распорядилось установить пункт обогрева, сообщили в пресс-службе ведомства. И в продолжении выпуска новости зарубежья крупнейшее. За последнее время акции протеста захлестнули Россию. Тысячи дальнобойщиков по всей стране взбунтовались против системы. Говорят, из-за введения платного проезда по федеральным трассам для 12-тонных грузовиков. Это фактически парализовало их бизнес. В свою очередь, в Росавтодоре заявили, что на уступки не пойдут. Водители бастуют и грозятся идти на Москву, а полиции, по заявлению главы Межрегионального профсоюза дальнобойщиков России Александра Котова, даны распоряжения применять силу, если забастовщики начнут прорываться к Белокаменной. Об этом пишет Life Invest. По мнению Котова, это может стать началом гражданской войны. Представители более чем 15 регионов России приняли открытое обращение к Путину и Медведеву, где сообщили, что если до 3 декабря не снимут оборудование учета, дальнобойщики пойдут на Москву. Если 3 числа Платон не будет отключен, все его оборудование, дальнобойщики на сходе в Ростове-на-Дону приняли решение. 4 числа, 4 декабря этого года тяжелые грузовики выдвигаются в сторону Москвы. На этом сходе присутствовали чеченские представители, дагестанские. Ростовский, Черкасский. И о погоде на 3 декабря в Луганской области облачно. Снег, мокрый снег, ночью и утром местами сильный. В отдельных районах налипание мокрого снега на дорогах гололедится. Ветер ночью и утром западный 7-12 метров в секунду при порывах до 20 метров. Температура воздуха ночью 0-5 градусов, днем минус 3, плюс 2 градуса тепла. В Северодонецке ночью минус 1-3 градуса, днем около 0. Луганский температура ночью 0-2 градуса днем от 0 до 2 градусов тепла. На этом все. Самая свежая информация о событиях в Луганской области на сайте Lotal.ua и в новостях Радио Пульс. Обязательно встретимся на нашем канале. Я желаю вам только хороших новостей.